Слушай, Юрбас, блин, ты говорил, что ты какой-то Васп купил, блядь, диск какой-то. Вообще пиздец. Ну-ка, расскажи. Про голубых, нахуй. Фильм про голубых, нахуй. Да хорош ты, группа Васп, она ж пиздатая. Ну, пиздатая. Глэмеры там какие-то. Музыка охуенная, блядь, ёпт, вообще. Да. Слушались. А это видеодиск какой-то. DVD. DVD. А эту купил? Дракари. Дракари. Ну и чё там, блядь? А какого года хоть? Или что это вообще, блядь? То ли 17-й, то ли 18-й. Я просто, ну, ради интереса. Я раньше очень любил эту группу. Ну, но да, мне и сейчас нравится эта музыка. В 80-х. Думаю, дай поностальгирую, слушай. Думаю, дай возьму. Как включил. Я привык, что Блэки в 86-м году, ну, такой вот, CD-ный вот это вот вся у него. Ага. Такой нормальный. Как глянул, блин, толстый пузырь, блин. Что? Две тоненькие ножки, блядь, ёпта, в лосинах, нахуй. Сапоги вот эти вот. В колготках, блядь. А что за сапоги? Ну, такие пидористические, такие. Как у группы Кист, блядь. Ну, типа того, да. До колена такие. На яичник, вот это, как у Валерия Леонтьева, ёпта, вот это, на яичник. Ракушка. А там ещё, блядь, это, хуета, ёпта, это, трубка какая-то, блядь. И вот на этом, ну, стойка микрофонная, ну, он поет, он на нее залез, блядь, там, голос этот, и с этой хуйни, короче, фейерверк, ёпта, хуярит. Там ебать, нахуй, три шестерки загораются, страшные, блядь. А вот эти его, блядь, вот эти гитарист, блядь, вот эти, этого Крис Холмса-то больше нету. Ну да. И там вот эти шайка пидорасов, короче, у него теперь ее. Накрашенные котелочки такие, блин. Ну, ну они все время какие-то там у него. Это еще. Они раньше все были такие. Ну я, да, я. Еще помнишь группу Европа? Ну да. Вот. Да, да. Вот. И, короче. Кучерявники там, вокализм. Вот, блядь. Мы еще пацанами были, раз, хуяк, Metal Hammer журнал. Да-да-да, был. Хуяк, ну, модно было тогда. Хуяк, группа Европа. Браво, там всякие. Там. Европа, епта. Ну, пацан сидит, одноклассник мой. Говорит, ёпта, я бы ей засадил бы, ёпта. Я говорю, дурак, это мужик, ёпта, ты нахуй. Ну, он не сказал, я бы ему так. Ну да, ну, там, шо, Джон Бон Джови тоже тёлочка, ёпта. Раз вообще, понравилось ещё. Эти, можно, да. Мы в Москве были, блядь, ёпта, был какой-то рок-фестиваль, там Синдерелла выступала, ёпта, ну, вот этот тоже, петух, да, блядь, конченый, нахуй. За точкой с этой, ёпта, у него нахуй, такой, блядь. Армянка, нахуй, ёпта. Сука вышел. Блядь, Петя, нахуй. Ебать. Спел, блядь. Грач всех глэмеров обосрал, блядь. А кто они, ёпта, и хуй с ними, ёпта. Не обидятся, а им наоборот по кайфу, ёпта. Когда голубые в футбол играют, ёпта, проигрывают, нахуй. Все пидорас. Ой, блядь, какой комплимент, ёпта. Ребята, у них лихой. Ёпта, я не понимаю, о, что уже сдувай, сдуваешься потихоньку. Да, конечно, ну, кулишки-то там что-то растут, ёпта. Нихуя допинг какой. Ну да, смотри, как. Надо, блядь, сигарет.